Ваянный... Ага. Такое гарное село Ватола. Посмотрим небольшие апартаменты, которые находятся тут рядышком. Так, значит, идем мы вот барчик тут. Я. Центральная улочка. Такой древний замок. водичка течет такие гарни домики тут продают всякую античную мишуру так, кому интересно а мы идем до апартаментиков. такие древние замки тут в Мазарате припарковалось на болгарских номерах какие-то болгары Такие гарные дворики тут. Так поставил фиата прямо посреди дороги. Идем сюда, проходим такие вот живописные булочки живописные домики и продвигаемся до нашей живописнейшей квартирки. И вот она. Ага. Заходим в квартирку. Дверь такая железная. Там такие салон. У нас тут. Так. Двери такие старенькие. Тут кухня окно в потолке здесь камин есть кухня такая конечно старенькая но ничего мраморная плита так тут бойлер вылочки туалет темно не видно ванночка маленькая унитаз и раковина Такое в этих старинных домах во всех. Сверху я влаги не сильно видно. Вот в этом углу только вот эта комната спальня, спальная комната. Потолок тут чистый. Вот тут в этом углу есть немножко влаги. Наверное, там где-то подтекает крыша. Окна старые. Надо менять. Ну, ну, в общем, очень старая. Од одно стекло. Надо менять сокно. Вот выглядно соседские соседские средневековые хатки. Тут у нас вторая комната. Стены, потолок нормальные, нигде ничего не подтекает. Вот такая дверь на балкончик. Так, открываем, стараемся не вдариться головой, выходим, такой балкончик и с таким магарным краевидом. Тут старинный монастырь у нас есть, Это... такой городок Циватало, гарненький, И здесь вот соседи живут. Такие вот выглядят. Это все все мои. Это электрика старенькая. Ну, все вроде работает здесь вход на крышу. Крыша с черепицей. Вот такая квартирка.